И первые грибы после дождя вышли. Сейчас попробуем их срезать ножичком. А если скрутить головку, как раньше крутил, не получается. Нужно резать. Под корешок вот так раз. Есть, а ну-ка. Ну еще молодой хороший гриб. Только зашел. Так мы сейчас их насушим. Так, ребята, похоже на масленок. Как у нас в Украине растет сосна. Еще даже ножка плотненькая такая. Да, срочно нужна рекомендация. Мы ж в Черногории, не в Украине, не дома. Я когда так вот без подтверждения кушать страшновато. Я на всякий случай засушу их. Так. Там подрезал немножко, глубоко подрезал. Один. Вот так. Мы уже начали. Это так. Лапка здесь хорошая. Отлично. Сегодня, ну, лук есть, мы можем их сварить, проверить. Если луковица будет в порядке, то значит все хорошо. Я дома так делал. Собираю, бросаю луковицу. Если она цвет не поменяла, луковица, значит хороший гриб. Вот немножко же начала подгнивать лапка. Они, видимо, зашли не сегодня. Вот молоденькие совсем. Так. Все пакуем у пакетик. И будем сушить сейчас. Так. Не, надо что дальше походить. Вот еще нас собираем. И такой жирный будет у нас обед на завтра. Или на сегодня ужин. Пока не знаю. Грибницу мы сохраним. Это вот тоже грибочек. Вот так он уже чуть-чуть даже корешок пошел портиться. Так, ну что. Это мы оставили на размножение. После следующего дождя могут еще повсходят. Отлично. Так, продолжаем дальше искать грибы. Это да. Сколько грибов, ты посмотри, а. Так, сейчас мы ее... А, кто-то поломал же его. А ну-ка. Еще хороший гриб. Уже будем выбирать. Кто-то сломал, это даже старенький гриб. Надо молодый. Молодий треба, я это кажу. Так, ага, добрый. Добрый. Молодой гриб. Ножки хорошие. Послушаем. Ага, вот он зашел молодой грибок. Нет, он уже никакой. Ну, так они были здесь вчера, наверное, еще. Ага. Так. Есть. Да, они были вчера. Слушайте, как они быстро всходят, а? Так, ладно. Этот уже, это был вчерашний. Пойдем искать свежие грибы. Пойдем. Вау. Ух ты, вот он, красавица. О, супер гриб. Так, берем. Сюда его. Вот так. Идем искать дальше грибы. Попал я в лесочек сюда, ага. Случайно. А вон тут сколько грибов, смотри. Вот они. Слушайте, ребята, вот это да. Значит так, чтобы их никто не нарушил, надо срезать его. Вот. Уже подгнил он. Чтобы грибницу оставить. Вот еще есть грибы молоденькие. Да, надо молодых собирать. Они отлично. Есть два грибочка молодых. Этот уже, наверное, был дня 3 прошло. Уже все. Ему уже капец. Значит, я его срежу. Вот так вот. До следующего раза. А вот этот, наверное, молодой еще. Ну, так, не очень. Не очень. Вот есть какие-то два молодых гриба. Ну, уже все. Уже все. Они уже старые. А этот тоже старый гриб уже. Так. Пойдем искать дальше. Пойдем искать дальше грибы.
Тут парень сказал, так много грибов здесь. Они собирали с семьей. Были с детьми тут. Тут когда палатка стоит. Где-то говорит тонна грибов. А где это он видел, не знаю. Не могу сказать. Ну пока нет. Может, он меня обманул, увел от места. Может, здесь. Так, ну сейчас походим. Ничего, они должны быть. Грибы должны быть. Ну так понимаете, они уже получают дня 3-4, как повыходили. Уже переросли. Так. Может быть в этих кустах. Так, ну тут я не вижу. Странно. Я только имел в виду. Аж там грибы. Берег моря. Ладно, посмотрим дальше, что будет. Нашли еще один грибок молодой. Это мы будем сушить теперь, эти грибы. Небольшие, которые будем собирать. Так, держи-ка, дорогая, давай. Значит, процесс пошел, уже 2. Есть грибочка. Так. Будем собирать еще грибы. Ходим ищем. Может тут есть. Тут такое сзади же солнышко, а их нету. Я тут был нашел гриб. Здесь я их был понаходил. Вот тут случайно. А его здесь нет. Тут народ отдыхает. Мы приехали на море, попали в грибной оазис. Так. Тут грибов нет. Пойдем дальше смотреть. Вот еще. Есть грибочек симпатичный. Ну вот сейчас под ножичку. О, красивая ножка такая. Так, что там надо делать? Ага, уже не надо есть. Так. Давай есть. Нема тут. Да. Подорожник? Придется это подорожник собирать. Очень много подорожника. Ты посмотри, не надо по нему ходить. Тут тень такая от дерева. И вот здесь вот. Да. Так, вот еще есть грибочек молоденький. Иди сюда, дорогой. Ну, вот так, есть. Это уже поела какая-то гадость, но мы его срежем. Хотя 2 штучки вот есть. А ну-ка давай. Да, я знаю, вижу. А вот я их хочу срезать. Может, мы еще раз приедем когда-нибудь. Так будем. О, ну так, он уже старый, наверное, не надо. А вот это вот тоже уже никакой. А этот тоже подпорченный. Ага. А ну вот этот грибок какой, интересно. Похоже на хороший, но не знаю. Что-то вряд ли. Да, уже все его. Вот этот молоденький только надо забрать. И тут же подогнил. О, видите? Никакой гриб уже. И сразу кушает какая-то гадость. Они пропадают, гниют. Не. Все же старые грибы. Ну что, наверное, это же все. А вот есть. Уже погнили грибы. Черт, я поздно узнал. Не будем брать надгнившие тоже грибы.
Ну вот мы и закончили сегодняшний сбор грибов. Больше нет, да. Вот здесь. Пойдем чистить, мыть, чистить сегодняшний весь урожай грибов. Случайно обнаруженных, приехали разведать рыбалку, а попали на грибы. Вот они там. Есть, может быть, какие-то выбрасывать будет, не знаю, переберем, без молоденькие грибочки еще. Ну, что-то посушим, что-то будем жарить с картошечкой. Да. Вот такой сегодня урожай. Ну, все равно бесплатно будем жить и питаться сегодня. И еще даже, может быть, и завтра.